Дорогие автолюбители, у кого есть Peugeot 308 15, 16, 17 года, вот у меня универсал, вот был стук по подвеске, вот один амортизатор сухой, ничего не бежит, работает отлично, вдавил, все поднимается, уже грешил, что амортизатором хана, 145 пробега родного. Ну, бля, руль поворачиваешь, когда стук, все шаровые, все пересмотрел на машине, нормально. И не поверите, блядь, смотрите. Пыльник, блядь. Пыльник пластиковый, настолько твердый. Смотри, выбил. Даже когда он вот так в приподнятом, и когда я, получается, еду по неровностям, он сверху бьет. А вот эту сейчас сниму. Втулку, блядь, на амортизаторе. Ну, об эту пластмасску он, блядь, стучит, нахуй. Вот сейчас я вам покажу. Вот звездочка сраная тут. И вот он вот этой ней стучит и вверх, и вниз. А я, блядь, уже всю ходовку разобрал, блядь, на машине. Все поснимал, шаровые, все. Штоки, блядь, говорят, шатает. Ничего тут не шатается. Короче, ебет пыльник. И надо что-то с ним делать. Вот в этом месте. Но это можно даже не снимая с машины. Я так понимаю. О. Он, блядь, стукает. Можно не снимая машину, не разбирая, задрать. И что-то туда надо такое придумать под эту пластмасску, чтобы не было этого стука. Потому что я уже, блин, думал, все, закупил машину, год поездил, ну стукает и стукает. Не знаю, что придумаю, пока сейчас соберу машину, буду ездить, а потом пыльник задеру. На месте уже что-то сделаю, потому что как бы просто чтобы стояла разобранная и думать, что пыльник стукает, не хотелось бы. Ну, всем удачи, может кому-то повезет, посмотрит видео, не будет разбирать.